Всем здравствуйте! Нам сегодня на сервис принесли очень интересный десктопный компьютер. Это Compaq модель CQ1000 PC. С жалобой, что не работает жесткий диск, Smart выдает ошибку. Ну и надо его разобрать и заменить. Вот. И я решил сделать маленький такой обзорчик по разбору и замене жесткого диска именно в этой модели данного компьютера. Вот. Модель компьютера вот можно увидеть вот тут. Вот так вот выглядит морда. Разбирается он, значит, таким образом. С левой стороны есть болт, мы его откручиваем до конца и за удобную выемку снимаем крышечку. Вот. Что мы видим внутри? Значит, тут у нас стоит материнская плата с интегрированным процессором. Ну и также CD-ROM, жесткий диск снизу. Сейчас мы будем ее менять. Значит, сначала отщелкиваем шлейфы питания и данных от CD-ROM. Тут есть зажимчик. Видно его? Да? Я подниму поближе. Вот зажимчик. Отжимаем зажимчик и очень удобно CD-ROM или DVD-ROM поднимается перпендикулярно, почти перпендикулярно. Отключаем шлейфы питания от жесткого диска. Сбоку есть два болта, мы их немножко послабляем, откручивать полностью их не надо. И снимаем тут на защелках лицевую панель корпуса. Вот, крышка снялась. И тут тоже очень удобно и продумано. Стоят тоже два болта, которые надо открутить уже полностью для съема жесткого диска. После этого очень легонько поднимается жесткий диск, вытаскивается, откручивается тоже вот два болта крепления, которые мы только попустили. Берем другой жесткий диск. Кстати, там стоял Western Digital. Вот так, чтобы было видно, это VD 5000 AAKS. Так, а мы ставим Seagate. Вот. Тоже 500 гигабайт. Закручиваем болты крепления, но тоже не до конца. Мы их попозже докрутим. Вот так. И ставим его сюда, назад. Так. Тут так. Так, немножко не в ту сторону мы прикрутили. Вот так. И тут места крепления уже совпадают.
Очень хороший и продуманный корпус сделала компания. В принципе, если сравнивать с теми китайскими, что у нас продаются на рынке и собираются компьютеры, это, можно сказать так, небо и земля. Вот сразу видно, за что пользователь заплатил деньги. Тут сам корпус, наверное, стоит, точно долларов 70. Также в этом корпусе нельзя собирать более мощную машину. Тут самое большее, что можно поставить, не знаю, наверное, или i3, и использовать его так более для офисной работы. Так, тут закрутили. Подсоединяем шлифы. Сначала питание, потом шлейф данных. Отжимаем кнопочку, ставим CD-ROM на место и собираем в обратном порядке. Переднюю панель ставим на место. Тут на защелочках. Так, и вот, пожалуйста, несколько минут, и компьютер уже имеет новый жесткий диск. Отдаем клиенту, и он радуется. Всего доброго, спасибо за внимание.